морозик у нас. А мне нравится такая погода, когда морозик. Я себя, честно, намного, наверное, лучше ощущаю, чем вот когда жара, когда душно и невозможно. Снежок так немножко скрипит под ногами. Девочки, я иду на Валберес, вынесла мусор. Иду на Валберес, пока правда немножечко замерзла. Это классно, я люблю зиму. Честно, ну, конечно, сильно холодную не хотелось бы зиму. Но вот такую вот можно было бы. В общем, пришла я на Валберес, девочки. Вот так у нас работает Валберес. Написано с 10 до 8, с понедельника по пятницу с 9 до 8, в субботу, в воскресенье с 10 до 8. Вот так у нас работает Валберес. В общем, ладно, девочки, в магазин и домой. Это очень холодно. Такая гирлянда, да? Гирлянда. Ну, а наша вот так мерцает. Ну все, друзья, я дома. На улице такой прям хороший морозик. Погода прям, конечно, радует. Но опять к нам идут потепления. Завтра уже обещают на 6 градусов теплее, чем сегодня. Но не знаю, если ветра не будет. В общем, пришла я домой. Сейчас, девочки, разденусь и покажу вам свою небольшую такую покупочку. Покупочка, девочки, ребятки, у меня от слова совсем небольшая. В общем, я взяла вот такую рыбку, скумбрию Fish & House. Атлантическая, натуральная, с добавлением масла. В общем, стоила она 118 рублей, девочки, там с копейками. Очень понравилась, такая вкусная. Прям здесь 240 грамм. Масса не то. Срок годности 36 месяцев. Открывается легко. Очень понравилось, девочки, очень вкусно. Молоко мы сегодня ждали домашнее. К сожалению, сегодня нам не принесли. И поэтому я купила вот такое молочко Агуша. Дети, а можно потише? Я даже сама себя не слышу, что говорю. В общем, на молоко обещали домашнее принести, но что-то пошло не так. На вечер не получилось, поэтому купила вот такое вот в магазине детское. По акции было 80. Так, ну и как всегда наш любимый крекер солененький, 2 упаковки по 26 рублей, 1 упаковка. И хлеб наш отрубной, 26 с копейками. Кстати, был прям последний был. В общем, повезло. Так, ну и, девочки, собственно, зачем я ходила, это самое главное, это памперсы. Пришли на Валберес, потому что такие памперсы нигде не продают, я имею в виду у нас, в пятерочке, нигде таких нету. Поэтому, а нам подходят только эти, девочки, поэтому мы их и берем. Размер XXL, это 6, 26 штук, но еще заказала 40 штук, потому что боюсь, что нам их не хватит. В общем, вот такая у меня была небольшая на сегодня покупочка. И забрала я свой очередной заказ от Валберес.